вами посиди немножко, я сейчас подойду. Рядом. Здравствуйте. Здравствуйте. Часто им квартира нужна? Вы разве сможете мне ее подобрать? Да, я насрал картинки, тут диван, кровать. Ну хорошо. Вот такая подойдет? Нет, маленькая. Вот такая подойдет? Надо подумать. Не надо думать, надо покупать. Ой, здравствуйте, вопрос покупки квартиры? Я из офицера сыра. Он купит лёску 86 квадрат.